В моем хлеву родился Бог. Се дева во чреве примет и родит сына, и нарекут имя ему Эммануил, что значит «С нами Бог». Матфея, 1 глава, 23 стих. Ему нигде не дали места в ту ночь, когда он был рожден, хоть и было всем о нем известно, хоть каждый был предупрежден. И зря стучал Иосиф двери, прося пустить его в дома. Их запирали, не хотели, чтобы жизнь была там рождена. Ища причины отказаться, закрыли двери пред Творцом, а он так жаждал там рождаться, благословить их светлый дом. Ведь все казалось слишком важным, чтоб просто в сторону сложить, чтоб, когда Бог стучит однажды, взять просто двери и открыть. Но нет, их жизнь текла в обыкновении своим безмерным чередой. Бог всем мешал своим рождением, закрыли двери каждый дом. Закрыта дверь одна, другая, а город жил в закате дня. Иосиф мимо шел, страдая, нет места, Боже, для тебя. Нет ни одной открытой двери, глаза закрыты и сердца, чтоб распознать тебя сумели рождение в этот мир Творца. А я хочу, чтобы глаза открылись. И сердце новое хочу. В слепом и черством Вифлееме я догоню, я закричу. Ему не дам я удалиться. Склонив колени и главу, я закричу, пусть Бог родится в моей душе, в моем хлеву. Не хоромы здесь, я понимаю, воняет прошлым мой порог, и грязь ошибок налипает навозом на подошву ног. Пуста и сохшая солома, пустые мысли и слова. Прости, имею я немного, вот этот хлев, моя душа. Зайди с женой, располагайся, а я готова, я буду ждать. Рождайся здесь, мой Бог, рождайся. Так рада я тебя встречать. И криком детским озарится мой хлев. Откроются глаза. С Иисусом вместе вновь родится моя душа, моя душа. Звездой Давида с небосклона они вдвоем освящены. Так стало Господу угодно родиться в хлеве от жены. Не брезговал моею грязью, за вонь хлеву не упрекал. Небесную невидимую связью твоих навеки нас связал. О, Рождество, звезда Давида, Иисуса крик прорезал ночь. Бога подарила, а Богу подарила дочь. Рождество, твой смысл сегодня народ побрал и не сберег. Но для меня оно навеки, в моем хлеву родился Бог, в моей душе родился Бог. Слава Господу!